Утро. 5 утра, Павловск. Что-то на крыше кто-то шарится. Сейчас посмотрим. На ступенек новых прибил. Посмотрим, кто там шарится. А это сороки проклятые. Вон что они там. Кушай отсюда. Летают и темп клюют. Кушай отсюда. Заразы такие. Вот ребята вчера сделали. Кровлю немножко покрыли. А этот лис улетел и оборвал провод. Вон там, где колокольчики. Она говорит, нет, скользко не будем, потому что уехали. Это на козырек. Туман. Красиво. Вон сосед. 1050 истратил. Бетонную площадку сделал, периметр вокруг. Этот крановщик как заведется. Вонище, блядь. Невозможно дышать. Сына. Соляркой, блядь. Да, красота. А почему холодно? Потому что вчера земля нагрелась, жарко было. Вот эту машину Дашкину продать хотят. Отец Дашки говорил, что мужика привозил смотреть-то машину. Ну, пока еще тишина. Вот здесь под листом еще несколько штук кровельного железа. Ну, вот как у того соседа и этого сделал. Дешево, сердито, как говорится. Но это временно. Конечно, под копить денег можно еще поменять. Что перешить-то, делов-то. Сорочила проклятая. Ходит, спать не дают людям, собаки. Вот лесик. Вот им делать-то нехрен они. И шумят.